ночи все будет хорошо. Никто не будет петь, не будет спать, никто не будет любить, никто не будет летать. И вот на ночи все будет хорошо. Сегодня ночью все будет хорошо. Будет не лето, не осень, ни весна, ни зима. Никто не станет думать, и никто не сойдет с ума. Сегодня ночью все будет хорошо. Сегодня ночью все будет хорошо. Никто не родится, и никто не умрет, и не покончит с собой, и никто никого не убьет. Сегодня ночью все будет хорошо. Сегодня ночью все будет хорошо. Майк умер. Ну, я съездил уже такой прощальный, не прощальный, ну, мой медленный поезд, да. Так, секундочку, я подберу. Так, стоя на перроне. Джексона. Да. Джексон, поезд. Гармошка. Да. Там, где Джексон. Поезд. Медленный поезд, гармошка. Стоя на перроне. Опа, подожди. В мир. Поехали. Наша блюзовая заготовка. Я на перроне, я смотрю на вас. Зеленый свет зажегся, грозный свет погас. Вот идет мой поезд, проекция без меня. Спасибо всем, кто нашел время проведет меня. Но вот, вот он идет, мой поезд. Вот идет, мой медленный поезд. Но вот он идет, мой поезд. И там про меня здесь уже не будет. Мне не нужны вопросы, мне не нужны ответы, мне не нужны признания.
Аня, вам не нужны мои советы. Пожалеть ничего состав. Теперь мне все равно. Спасибо вам за ласку. Спасибо за вино. Смотри, а вот идет мой поезд. А вот идет мой медленный поезд. Смотри, вот он идет мой поезд. И завтра меня здесь уже не будет. Что хотел сказать, я могу сказать еще. Все, что я хочу, чтобы вам всем было хорошо. И кто-то плюнет мне в спину, и кто-то помашет рукой. И кто-то назовет меня негодяем, но кто-то назовет бедой. Доведи меня, как вам угодно, я все равно останусь с собой. По знаку зодиака он нам, по году рождения достоин. А вот он идет, мой поезд. А вот идет мой медленный поезд. Смотри, вот он идет, мой поезд. И завтра меня здесь уже не будет. Смотри, смотри, смотри. Смотри, вот он идет, мой поезд, и завтра меня здесь, и завтра меня здесь совсем не будет. Спасибо, для вас играл. Добро пожаловать, Сергей Иванов, Женя Блядников, да, ну, Дуча Бацуев, ну, или Дмитрий Бацуев, он же Дуча, подпевал Росик, и Джексон, как всегда, гениально на перегруженной гармошке. Спасибо, сейчас следующая группа будет играть, а я пойду попробую посмотреть, что там будет.